Доброе время суток, с вами Виктор Дулин, 17 мая 2021 года. Вот я уже на даче, время, как видим, 4:45, и теперь уже почистил золу в камине, и остается только зажечь спичку и поставить греться воду для нашей редисочки. Вот таким образом все зажжено. Вот вода для редиски. Вот мой шкаф. Видим, какие запасы ящиков, дров, которые я здесь использую. И теперь только вот остается поставить эту воду в шкаф для согрева и полива редиски и баклажанов, поскольку они очень любят теплую воду. Ну и отправлюсь в теплицу сажать помидоры, пока на улице 12 градусов прохладно. А потом, когда будет в теплице уже жарко, пойду досаживать картошку. Вот такая вот у меня радостная дачная физкультура. Ну вот, вы видите и слышите, как гудит камин, и направляюсь, переодеваюсь, вернее, вот, достаю кашу, но пока завтракать не хочется, просто все поставлю, пока разгорается камин, и после этого подложу уже дрова потолще, чтобы не ходить сюда часто. 2 часа обеспечены будут без погасания. Переоденусь и направлюсь в теплицу. Солнышко уже там пригрело, и в теплице, наверное, буду даже в одних плавках загорать. Вот такая вот у меня с утра веселая жизнь. Вот и ливанул вовсю дождик, как раз во время моего завтрака. И я тут, сидя перед камином, уже подогрел кашу. Вот у меня витаминная смесь из 50 компонентов, замоченные сухофрукты, сыр, косичка, каша, гречка. Ну а за окном льет, как из ведра. Я в это время, пока дождь начался полчаса назад, успел уже высадить штук 6 перцев и навести немножко порядок в теплице. Ну а теперь приятного мне аппетита.